Знаете, я хотел во-первых сказать, зачем мы здесь. Мы люди солидарности. Понимаете, это во время военного надым уважения мы во всем мире получили столько симпатии, материального и морального помощи, что мы себя чувствуем, обязаны помогать тем, которые борются за свою свободу, за независимость. За поправку грехи. Конечно, существует еще, как бы сказал, соображение политического порядка. Я честно скажу, что мы как поляки просто все равно мы предпочитаем иметь границу с демократической Украиной, чем синевшие империальные соблазны.